Одной из самых частых причин для обращения на прием к врачу-терапевту является кашель. В прошлом видео говорим об остром кашле и тревожных симптомах. В этом видео говорим об длительно беспокоящем кашле. Например, если кашель беспокоит вас более 4-6 недель, сопровождается повышением температуры тела, потерей массы тела, слабостью, ухудшением самочувствия, потливостью. Это показания быстро обратиться на прием к врачу. Также причинами длительно беспокоящего кашля могут выступать некоторые хронические заболевания, некоторые инфекции, возможно, лекарственные препараты или некоторые состояния. После опроса, осмотра врач предполагает некоторые диагностические гипотезы, назначает диагностические обследования, которые могут подтвердить или опровергнуть эти гипотезы, устанавливается диагноз, лечение, и после этого оценивается результат. Приходите на прием, проходите в мой профиль.